Владимир Путин вышел на прямую линию с жителями страны по тематике вопросов. Нынешний выпуск программы не стал исключением. Основная их часть по-прежнему посвящена социальной теме, зарплате, пенсиям и социальным пособиям. Как можно получать пожарному 8 тысяч рублей в месяц и рисковать жизнью за эту зарплату? Это пишет нам начальник пожарной команды Александр Мельников, Саратовская область. Когда прибавят зарплату почтальонам? Получаем 3600. Как жить? Ну, там насчет 3600 надо проверить, откуда взялись берутся такие конечно, цифры, но безусловно. Потому что есть у нас минимальный уровень заработной платы, МРОТ есть, он уже выше, чем 3600. Но вот все люди, которых вы перечислили, относятся к такой категории бюджетников, которые не попали в так называемую указную категорию. Вот что касается тех бюджетных сфер, которые попали в указы 2012 года, там более или менее у нас соблюдается порядок повышения уровня заработной платы. Вот в другую категорию бюджетной сферы, которые в этих указах не оказались, там сложнее. Им не индексировали, несмотря на то, что цены подросли. Инфляция была значительнее. Вот в позапрошлом году она 12,9% была. Значит, а индексации не было. Это, конечно, несправедливо, я согласен. И я с правительством на этот счет говорил. У них есть поручение с 1 января 2018 года их доходы будут проиндексированы. При этом в гораздо меньшей степени граждан волнуют внешнеполитические темы, в том числе Сирия и Украина. Он отметил, что много обращений граждан связано с житейскими историями, в которых люди просят президента о помощи. Среди обращений в разделе популярных тем на сайте «Москва Путину» вопросы граждан о дороговизне авиаперелета внутри страны, снижение процентной ставки по ипотеке, о будущем материнского капитала. Больше 7 миллионов матерей получили этот капитал уже, и почти половина им уже воспользовалась. Это первое. Второе, у нас введены выплаты за третьего ребенка в регионах со сложной демографической ситуацией. После этого сразу на 37% рождаемость там выросла. Понимаете, результат. У нас наши меры дают результат. Конечно, это очень затратные меры, но когда мы говорим о людях, о наших гражданах, это будущее страны. Здесь нужно все внимательно считать, и нельзя, конечно, разбрасываться деньгами, но жадничать здесь тоже нельзя. Поэтому нам нужен целый набор мер. Он может быть разным. Это продление материнского капитала в той или иной форме, либо в том виде, в каком он есть сейчас, либо как-то видоизмененное. Спрашивают президента и о русофобии, проявления которой участились на Западе, и про антироссийские санкции. История России показывает, что мы, как правило, и жили под санкциями, начиная с того момента, когда Россия начала вставать на ноги и чувствовать себя крепко. Когда наши партнеры в мире чувствовали в лице России конкурента серьезного, так под разными предлогами вводились какие-то ограничения. Это было на протяжении всей нашей истории. Я уже не говорю даже про советское время, но и раньше это было. Еще до Октябрьской революции, так называемой. Вот, поэтому здесь нет ничего удивительного. Но вот сейчас мы знаем, что в Сенате Соединенных Штатов опять законопроект возник по поводу ужесточения этих санкций. Кстати говоря, вот почему? Ведь ничего такого не происходит экстраординарного. В связи с чем на голом месте опять начали говорить об этих санкциях. Ну, это, конечно, и свидетельство продолжающейся внутриполитической борьбы в Штатах, но тем не менее это происходит, я считаю, достаточно на голом месте. Так что не было бы Крыма, не было бы других проблем. Придумали бы что-нибудь еще для сдерживания России. Так всегда это и подавалась политика, сдерживания России. Значит, что с этими санкциями произошло и как они на нас отразились? Отразились или нет? Ну да, отразились. Кардинально или нет? Не думаю. На нас больше отразилась мировая конъюнктура и снижение цен на традиционные наши товары. Это на нефть, на газ, на металлургическую промышленность, на химию там и так далее. В
ходе 15-й прямой линии президент России Владимир Путин ответил на 70 вопросов россиян. Общение главы государства с гражданами в этот раз длилось почти 4 часа. Всего в этом году главе государства пришло почти 2 миллиона вопросов. Около половины обращения – это телефонные звонки, еще четверть – СМС и ММС. Каждый пятый вопрос был задан через сайт программы и через социальные сети.